Тань, Тань, возвращайся. Ну ладно. Но знаете, когда я буду езжать, я с тобой плазму прихвачу, так что мы еще пообщаемся. Вот видите, не стоит искать любовь в интернете. Ее нужно искать в сердце. люблю квн что квн на самом деле всегда подсказывает в жизни вот как себя вести что делать вот серьезно много чего приятного происходит и много чего хорошего говорится со сцены и это очень здорово дорогие друзья мы продолжаем конкурс STEM. и закрывает конкурс STEM команда квн первая проходная кио ваша аплодисменты И решили, что все идеи на земле уже давно показаны и сделали степ, действие которого происходит на небе. Ну, здорово, Боб. Зачем звал? -то? Ну, слушай, я решил конец света все на земле устроить. Ну, кто, как не ты, мне в этом поможет? Ну да, я в этом профессионал. Ну, как конец света это будем делать? Да, да что там мудрить, давай как по старинке. Астероид запустим и все. Не, не получится. Это еще почему? Да у них там еще плюс вылез есть, так что вообще без вариантов. Ну а. да, значит астероид отменяется. О, а может быть потом? Не, потом тоже не получится. О, смотри, молдаванник всех строит. А, нет, это ашан. Вконтакте что напишем информацию. Может? Миш, Миш. Михаил, музыку. Анечка, Ангелок, ты опять с этим чертом возишься? Между прочим, этот черт Ереван Плаза держит. А, ну тогда другое дело, милости просим. Вот <звы> Ну слушай, после конца света надо будет распределить кто куда, но я распределил только остались вот эти. А, эти? Российская, прости господи, эстрада. Да ты не извиняйся. <звы> да я по привычке на душистый хмель. Сотрясни. Сергеевич! Можно постичь? Каждый день одно и то же, просто уже сил нету. О. Слушай, я тут недавно ВКонтакте зарегистрировался. Классная вещь. Ну чё, много у тебя-то друзей? Да не, пока что двое. Гитлер и инспектор контроля качества аэропорта Домодедова. Бог, это дьявол. Вот тебе и сочинский коньяк. <рис> а если я вас вижу, я... Или... Ну, судя по тому, что ты нас видишь, ты... И что теперь делать? <риск _> О, у тебя дети хотя бы есть. Наверняка. Ну, тогда возвращайся, дети, цветой. Спасибо, мужик. Же... Так вот, стой. А до субботы 50 рублей <риск _> Ну, иди отсюда, сейчас какой-то, да. Слушай, забыл сказать. Теперь конец света раньше 2018 года не получится. Это еще почему? Да, в 2018 году в России чемпионат мира по футболу. А, этот? Мундиаль, Мундиаль прости господи. Да ты не извиняйся. Да я что-то опять по привычке. А, а ты думаешь, что? Россия... Ой, УЕФА только... Россия с УЕФА только договорилась. Друзья, давайте погромче хлопать, поддерживать ребят! И я предлагаю, знаете, в конце вечера похлопать нашего звукорежиссера, потому что он просто великолепно подбирает музыку, создает настроение. Дай бог тебе Друзья. Это был мой... Последний конкурс СТЕП. Уважаемые жюри, оценки за СТЕП. Высший балл 4. Итак, первыми выступали, первыми показывали. Команда Гон все свои. 3-3, 3-4-3. Затем выступали команда Гон Премия. 3-3-3-4-4. Следом за ними шла команда КВН в нос-вынос. 4-3-3-4-4. И закрывала конкурс первая проходная. 3-3-3-3-3. Друзья, нас с вами ждет заключительный конкурс, музыкальное домашнее задание, которое носит название, сейчас я вам скажу об этом обязательно. Сочинение на вольную тему. В принципе, можно было и не говорить. Итак, первыми будет показывать свое домашнее музыкальное задание команда Гвен «Внос-вынос». Ваши аплодисменты. Однажды субботним вечером девочки собрались в караоке бары без своих молодых людей. Шаги танцы вместе с нами горит планета вся Оу, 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 оу Оу, Прекрати танец Ну вот, опять 90 баллов, опять не дотягиваем Ну лучше бы я на игре 90 баллов набрала Я бы тогда на месяцу устрою училась А не танцевала в ее халате Ладно, я на работу Девочки, давайте договоримся, что этот вечер мы проведем без мужиков. Давайте. Я вот сейчас своему позвоню и скажу, что я сегодня ночевать не приеду. Давай звони. Алло. А это кто? А, Света. Света, а почему ты с нами сегодня не поехала? Оля, ну ты успокойся. Вот мой вообще крейзи. Вот ты знаешь, крейзи сейчас не модно говорить. Сейчас все говорят Чачей. А вот мой... А вот мой Девочки, это же песня про них. Это про мужиков. Сейчас, сейчас поем, сейчас все ему выскажу. меня, когда по дому ходить голый просит, а сам футбол сидит смотрит. Бесит меня, когда он учит меня парковаться и сразу матом ругаться. Бесит меня, когда со мной не смотрят фильмы и в Сумерки, едет Да, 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 шоу, шоу, вообще. да чтоб твоей жене было столько жилет, сколько свиней на нашем складе. Здравствуйте! Заказывать что-нибудь будем. А, скажите, а вас хорошо кормят? Пока никто не жаловался в небес. А, ну знаете, тогда давайте вам Ахита... Стоп! Что? У нас не курят. Девушка, что вы себе позволяете? Заткнись, ТСП. <свят> <свят> Петрович, ты чё, охренел своими окорочками, окорочка трогаешь? <свят> Девочки, давайте возьмемся за руки. Все, сегодня без мужиков, обещаем. Блин, ну у меня вообще вся жизнь без мужиков. <свят> Тань, ну хочешь, не будем сегодня про них говорить? Да, хочу. Окей. <свят> А мой Коля вчера такого вытворил? Да я говорил, давно бросай его. Это же Диги Ангелы. Наталья Арера. Все помнят, слова. а мне знаете, что кажется? Мне кажется, мне мой изменяет. Женская ревность, повода не надо, нам лишь пора немного надо. Ой, смотри, ой, идет. Быстро домой, овца! И так ко мне обращается человек, о котором я заботилась. Да тебе тогда плохо было, я тебе суп приготовила. Ты, походу, что-то путаешь. Сначала ты мне суп приготовила, а уже потом мне было плохо. Ладно, Оль, иди домой. Оля, ты еще что? Ты помнишь, что у Светки было вообще? Да. Светка, это же не безболка. Светки Соколовой не до секса, у нее упадок сил, потому что парень этой светки энергетический вампир, Светка Соколова. О -о -о -о. Скажу, мой парень, когда его прошу мусор вынести, вообще мертвым прикидывается. Да. А мой парень вообще какой-то не парень. Почему? Да потому что он полотенце не вот так, а вот так завязывает. Ой, что-то не поздно уже, я, наверное, пойду. Алло, дорогой, заберешь на нее. Вот видите, все-таки мы не можем без мужчин. Без вас мы никуда. Нет! Что значит нет? Что значит глушитель отвалился? Девчонки, что за бред вообще? Ну кто знал, кто знал. Подкинешь, ел пала. Дорогие друзья, в Думанино вынес новое такси. Ёлы-балы, Кожова. Да брошу, если что. Друзья, продолжаем. Спасибо вам огромное, девчонки. Я прям поржал. Особенно с елы палой Так неожиданно. Я в детстве так мама называла. А... Музыкальное домашнее задание. Следующими. На эту сцену рвется команда КВН. Все свои. Встречайте, друзья. И Анна